Вот так, склонившись над ликами и напряженно вглядываясь в каждую черточку, Юрий Александров в течение многих лет раскрывает и восстанавливает детали уникальной иконы 15 века Богоматери Умиления. Сегодня сбылась мечта реставратора. Новгородские ученые разработали уникальный комплекс ноу-хау в области музейной работы. Если раньше на микросъемку объекта специалисты тратили целый день, теперь им достаточно одного клика мышкой. Возможность уже двигать так. Так, дохожу я до середины, мы берем микроскоп и переставляем его на другую сторону. То есть можно будет с той стороны работать. А что касается получения э, снимков, то это все может делаться вот. Пожалуйста, в этом режиме даже не перестраивая микроскоп практически по всей площади иконы. Ученые Политехнического института НовГУ модернизировали рабочее место реставратора, изучив опыт Эрмитажа и Русского музея, новгородцы пошли дальше и дополнили классический микроскопный комплекс. В общем, как говорится, все гениальное просто. Стандартный микроскоп оснащается цифровой видеокамерой, и дальше уже стандартным путем этот видеозображенiem передается в персональный компьютер и обрабатывается стандартными программными средствами. Это совершенно по-новому позволяет нам организовать рабочее место реставратора, когда он не только общается с помощью объектива с объектом реставрации, а может это уже копировать, увеличивать в том формате, как это нужно для реставратора. По словам реставраторов, изобретение значительно упрощает контроль за процессом раскрытия живописи при помощи микроскальпелей и ее фиксацию. Пока специалисты не нашли аналогов в мире новгородской разработки. Первый опытный образец уже передали музею-заповеднику. В будущем планируется приобрести еще два таких комплекса. Приблизительная стоимость каждого – несколько сотен тысяч рублей. Мы, конечно, не можем напрямую похвалиться, что у нас вот все лаборатории, все мастерские реставрационные оснащены достойным оборудованием и достойными технологиями для того, чтобы где-то ускорить процесс, где-то его сделать более пунктуальным, более качественным и содержательным. Но на этом сотрудничество НовГУ и музея заповедника не заканчивается. Организации планируют продолжать совместную опытно-конструкторскую работу. В планах у разработчиков порадовать новгородских исследователей принципиально новым инструментом реставратора. Юлия Степанова, Сергей Корнев. Новости Великого Новгорода.